Всем здравствуйте! Сегодня наше видео посвящено девушкам-женщинам с именем Мария. У нас тема расклада «Благословение высших сил для Марии». Вообще имя Мария, оно очень таинственное, потому что всегда, когда присваивают это имя, обращаются, во-первых, как будто бы к ангелу, к духу Святой Девы Марии. И таким образом пытаются маленькую девочку на всю жизнь благословить, чтобы она была счастлива, чтобы ей покровительствовали высшие силы, ангелы, Святая Дева Мария, чтобы покровительствовала. И, соответственно, имя Мария носит обычно девушкам, у которой очень интересный характер. Она свободная, она любит приключения, она любит, на самом деле, посещать разные страны. И она очень хочет иметь семью, чтобы у нее была очень светлая, теплая семья, близость с мужчиной, и духовная близость, и чтобы ее очень сильно любили, и она готова отдавать любовь. Но при этом она довольно сама по себе неусидчива на одном месте. Она хочет приключений, она хочет странствий, она хочет новых друзей, нового общения. И когда она находится в своей семье, она посвящает время семье, но также она может посвящать время и подругам. Вот расскажите, подходит вам эта характеристика или нет? И также Мария, она все обязательно проверяет. То есть у нее такой очень хороший, логичный ум, она все схватывает на лету и все время хочет, чтобы какие-то, допустим, эфемерные вещи, может быть, то, что не сразу доказуемо, было доказано обязательно, иначе она в это не поверит. Итак, давайте посмотрим благословение высших сил для Марии. Я взяла 2 колоды Таро ангелов, одну я пока отставляю в сторону. И мы посмотрим с вами 4 карты. Сначала будем выкладывать благословение высших сил. Благословение высших сил. Так, ну мы здесь видим 10 мечей, 3 пентаклей, 4 жезлов и рыцарь кубков. Итак, начнем наши 10 мечей. Вот такая интересная у нас такая карта с ангелом. И у него в мешке есть 10 прекрасных мечей. Это все-таки благословение собрать мечи. То есть, допустим, если вы с кем-то, не дай бог, ссорились в прошлом, обижались на кого-то, пора все мечи спрятать в мешок. То есть высшие силы благословляют вас на примирение с кем-то, на улучшение отношений, взаимосвязей, а также забыть все обиды, забыть все плохое, что было в прошлом, и начать совершенно новую жизнь. Может быть, эти 10 мечей означают ваши 10 прошлых переживаний, трудностей, проблем. И вы их прячете в мешок. Их больше не будет. Вы их выкинете и больше не будете с ними сталкиваться в жизни. А может, так как на карте, да, их заберут ангелы. Вот и ангел собирает эти 10 мечей, 10 ваших проблем, и благословляет вас, и уносит их к себе в высшее царство, в небесное царство. Конечно же, эта карта говорит о том, что вы можете цепляться за прошлое, цепляться за старое. Но высшие силы просят вас взглянуть только вперед, несмотря ни на что, отпустить то, что уже отжило свое, и принять судьбоносное решение. Может быть, это что-то дорогое и близкое, что вы держали у сердца, но это приносило вам проблемы, боль, трудности, и это надо отпустить. Не думайте никогда о плохом, но и постарайтесь сегодня не делать того, о чем вы будете завтра жалеть. Поэтому самое-самое лучшее – это не цепляться. Пусть ангел заберет ваши проблемы. Пусть он заберет ваши болезни, ваши долги, ваши трудности, вашу там нелюбовь, может быть, какие-то ссоры. Вот любые проблемы, да, семейные проблемы. Хорошо, посмотрим дальше. Наша 3 пентаклей. Прекрасная карта. Она показывает, что у вас начинается новое дело, новый бизнес или, может быть, новое ответвление в работе, какой-нибудь новый проект, контракт или даже новая работа сама по себе.
Дорогая Мария, у вас очень много хороших навыков. Вы профессионально очень мудры. И многие люди придут с вами советоваться, вас оценят как профессионала. И вот старая, скучная, отжитая работа останется в прошлом, а вы начинаете что-то яркое, новое, интересное и прекрасное. Может быть, свою работу, которая у вас есть, преобразуете в нечто увлекательное, веселое, потрясающее. И, конечно, параллельно работе вы, опять же, по этой карте можете заняться новым творческим процессом. Ангелы, высшие силы вас на это благословляют. Они хотят, чтобы вы занимались чем-то, что вам очень интересно и что радует вас. Вот я знаю одну свою знакомую Марию, которая очень любит фотографировать. Да, она работает на какой-то другой работе, допустим, да, я не буду тут рассказывать всех подробностей, но при этом в свободное от работы время она занимается профессиональной фотографией. Еще и сама снимается как фотомодель. И, соответственно, ей это приносит колоссальное, невероятное удовольствие. Может быть, что-то подобное нравится и вам. Рисование, фотография, может быть, пение или что-то еще, танцы. Увлекайтесь. Высшие силы вас на это благословили. Конечно же, и в работе будет успех. Вас будут именно как работника ценить и прибавлять вам заработную плату. Или клиенты прибавятся, и будет доход увеличиваться в скором времени. И, между прочим, эта карта часто означает официальный брак. Для тех Марий, кто еще не вышел замуж, да, для наших Маш. Эта карта показывает, что скоро вы выйдете замуж, у вас все будет хорошо в личной жизни, за любимого человека. Но те Марии, кто замужем, знаете, что отношения с мужем пойдут в гору, улучшатся. И тем более, что следующая карта у нас 4 жезлов. Она явно может показывать скорую свадьбу, заключение брака, или, может быть, какой-то праздник, торжество, например, годовщина, да? Также высшие силы будто бы благословляют вас на покупку какой-то недвижимости, дом, квартира, участок, ведь в этой карте тоже это есть. Всегда благословение в том, чтобы как будто бы идет как свадебное путешествие, и высшие силы благословляют на то, чтобы вы заключали брак, даже вот как венчание, да? Но можно просто больше искренности вашему любимому человеку показывать, больше чувств по этой карте. Или если у вас пока нет любимого человека, он скоро будет, и вы должны открыть свои чувства, показать свою любовь. Вы можете быть самой собой. Эта карта, она показывает именно благословение, выражать себя таким человеком, какой вы и есть. И ни в коем случае не грустить, не копаться в себе, а наслаждаться жизнью и вниманием противоположного пола. У вас, между прочим, вот привлекательность повысится в скором времени, ваш шарм будет всех просто затмевать, и противоположный пол будет очень на вас обращать внимание, тем более, что вы такие девушки, все Марии, очень симпатичные, и вы всегда очень привлекательны для мужчин. В браке, в личной жизни с мужем наступит приятный период, спокойный. Он будет вам, может быть, дарить подарки, оказывать знаки внимания, может позвать куда-то в поездку. И вы почувствуете его заботу, что очень важно. Смотрим рыцаря кубков. Рыцарь кубков у нас очень, вот он прям смелый, вот он такой благородный, такой интересный мужчина. Посмотрите. И, естественно, благословение на романтические отношения или на то, чтобы какой-то смелый человек ухаживал за вами. Даже если вдруг у вас есть отношения, кто-то может проявить к вам внимание, чувства, подмигнуть, заметить, попытаться. Это не значит, что вы ответите, но, по крайней мере, смелый рыцарь несется к вам на всех парусах. Иногда это привет из прошлого. И высшие силы благословляют на то, чтобы вы взбодрились с помощью этого привета из прошлого, чтобы вам стало интересно, чтобы вы почувствовали сентиментальность, может, какую-то. Между прочим, дорогие Марии, у вас могут быть любовные приключения, даже вот по имени судя. И поэтому вполне может прошлый какой-то человек, да, снова появиться, даже если у вас уже есть там муж и дети, и что-то проявить.
Но отвечать ему не обязательно, но будет приятно, согласитесь. Также карта показывает поездку. Может быть, вы собираетесь в дорогу, и тогда высшие силы благословляют вас на эту поездку. И, между прочим, по этой карте вам под силу любую сложную ситуацию в жизни решить. Вот даже вот как будто бы кажется, она нерешаема, а она очень даже решаема с помощью высших сил и Бога. И на любовном фронте, конечно, мы здесь видим, даже если вдруг вы никому не позволите за собой ухаживать, тогда ваш муж или любимый человек уж точно задарит вас. Вместе куда-то поедете отдыхать в скором времени. И получите от него заботу, любовь, признание в чувствах. Смотрим следующую колоду. Что скажут вам ангелы, да, еще? Что они еще хотят сказать вам, дорогие наши Марии, Маша? Итак, туз мыслей. Этот херувим прибыл, чтобы поздравить вас с вашей блестящей новой идеей, которая является поистине вдохновляющей. Важно общаться с людьми, вовлеченными в процесс реализации вашей идеи, честно и обдуманно. Проблемы, встающие на вашем пути, не должны останавливать вас. Воспринимайте их просто как возможности, позволяющие откорректировать свой план. Замечательная карта, она показывает, что в вашей голове есть новая идея. Нужно просто постараться воплотить ее в жизнь. Да? Кстати, сегодня, перед четверкой эмоций скажу, что сегодня у вас День Ангела, и я вас поздравляю. И если вдруг у вас есть идеи кому-то еще по имени записать видео, обязательно пишите комментарии. Четверка эмоций. Есть прекрасные люди, которые хотят помочь вам. Вам предлагают благоприятные возможности, но вы их не замечаете или относитесь с опаской к тому, что вам посылают свыше. Обратите внимание, оглянитесь вокруг. Медитация или умение заглянуть в себя – вот здоровый способ обрести ясность, пока вы будете следовать своей мечте. И следующая карта – тройка изобилия. Ваша страсть приведет вас к божественной жизненной цели. Делайте то, что вам нравится, и будьте уверены в своем таланте. Изучайте все, чтобы побольше узнать о своих интересах, посещая какие-нибудь курсы, занимаясь с наставником или собрав группу единомышленников. Позвольте своим творческим способностям раскрыться в полной мере. Вот такое послание для наших девушек по имени Мария и женщин. Я считаю, что это благословение, оно от высших сил вам энергетически должно подойти. Пишите, нравится оно вам, не нравится, и, может быть, какие-то идеи по поводу других имен. Всем пока и до новых встреч!